Слава Иисусу Христу! Приветствую вас, дорогие! Снова в пятницу в нашей рубрике о главном. Сегодня тоже о главном мы поговорим. Очень такая мне на сердце, в голову легла интересная мысль. Надеюсь, тоже будет помощью до размышления. Я повторюсь, многие моменты, которые мы здесь разважаем, они не являются стопроцентной, неправдой, а стопроцентной уже такой готовой книжкой, чтобы взять, готовым продуктом взять и скушать. Нет, тут нужно думать, разважать, делать какие-то выводы. Я, понятно, говорю очень-очень общие вещи. И я стараюсь, конечно, акцент поставить наверное, на нашу семью, на исцеление нашей семьи. Вначале я хотел бы начать с такого примера. Я его не раз повторял, может, во время реколлекции. Однажды на молитву, на такой разговор, больше я бы сказал, пришел один мужчина, который, к сожалению, злоупотребляет алкоголем. И многие думают, что сейчас мы здесь помолимся, священник Ксенс Виктор исповедует, и все будет хорошо. Вообще он бросит пить, закодирует. Но на тему алкоголя, я надеюсь, мы еще выпустим один видеосюжет, но это немножко позже, зависимости от алкоголя. Но в разговоре с этим взрослым человеком, которому там 50, может даже и больше было лет, я расспрашивал, конечно, про семью. И на одном таком моменте, я его часто привожу, с его, конечно, разрешения, привожу этот пример, что спрашиваю, например, про папу. Почему я заговорил про семью. Что там у тебя с отцом? И этот человек говорит, все нормально. Это сигнал для меня, когда человек, все нормально, все было хорошо, кажется, простил, кажется, любил, кажется, была семья. Это значит в дверь, и иди в эту дверь. Это сигнал, нет, это не все нормально, все хорошо. Отец много пил, он говорит, отец злоупотреблял страшно. Мы в детстве, юности, когда были студентами, подростками, потом студентами, возвращались домой, защищали маму, тягали его где-то по улицам, нам звонили там вечером, ночью, ваш папа лежит где-то там в канаве, где-то на улице, где-то под деревом. Мы шли, брали там велосипед, тянули, было стыдно. Когда ходили в школу, нам было стыдно, потому что еще вечером или утром там отца пьяного мы вели. И потом, понятно, эти все переживания, стрессовые, эмоциональные, стыд, чувство вины, чувство какой-то бедности, низкости. Это очень-очень-очень важный фундамент. Его нужно, конечно, происцелять, проговорить, промодлить отдать ситуации. Там боль. Мы эту боль научились со временем, и нам так показывали наши родители, они переживали эту тоже боль, а мы как дети 3, 6, 10 лет, имея, к сожалению, такой алкоголь в семье, мы научились защищаться. И как научились защищаться, я спрашиваю потом у человека, у которого есть проблема с алкоголем, как твои отношения с отцом? Отец, уже давно умер. Он говорит, нормально. То есть, все хорошо? Да, все хорошо, все нормально. Но когда он рассказывал потом слово за словом и вытягивал я эту информацию о том, что как отец жил, 5-10, тут можно рассказывать долго. И люди, эти моменты страшные, болевые, где иногда, часто я повторю, мозг прячет эти моменты, но сердце твое и тело твое все это помнит. Эмоции твои, все эти записаны в твоей душе. Там боль, там страх, там бетонные стены, которые нас защищают сегодня от этого мира. И я в том же самом алкоголе могу заливать ту же самую боль, стыдливость или так спасать отца. Это нормально. Я, когда первый раз так встречаюсь нон-стоп с такими моментами, не только в такой похожей ситуации, и я говорю, люди, это ненормально. Почему вы научились называть это нормой? Это не норма. Только у нас сразу выбрасывается эта книжечка, норма, так должно быть, так существует.
оказывается, нет, за этой нормой лежит боль, слезы. Только, конечно, он теперь как мужчина, теперь передо мной на исповеди, перед священником, скажем так, он не будет это называть, потому что стыдно, потому что неприятно, 5-10. Часто родители требуют, скажем, вернее, родители, вот сегодня я хотел бы рассказать иногда о таких установках, которые абсолютно чаще не специально родители могут дать нам. Как жить дальше? Из той стрессовой, трудной ситуации детства, юности, а там находятся многие наши корни. Прошу прощения, что это я нон-стоп эту тему, скажем так, комичу, но для меня я вижу в практике, особенно встречи личной исповеди. Поверьте, там все это достается, иногда ситуация у человека на лице меняется за 5 минут, когда мы что-то где-то там проработаем. И есть еще такое понятие замещения ролями. Вот когда мы дети, вот похоже, как я пример рассказал, в 7, 8, 9 лет, когда, к сожалению, у моего там одного из родителей есть проблемы, допустим, с алкоголем, мне надо жить, мне надо играть, мне надо ходить в школу, воспитываться, изучать этот мир, как ребенок, как подросток потом. А я становлюсь взрослым. Или я становлюсь родителем для моего кого-то из семьи в 9, 12, 13, 16 лет. И вот это называется, к сожалению, сегодня нормой. Но норма, прошу ксенза, потому что так жили родители, так нас научили, у нас было много в семье, старшее поколение часто так говорит, и это правда. Это правда, в те времена были тяжелые условия, были многодетные семьи, это только можно сказать супер, класс, но, понятно, экономическое, социальное положение в семье было не очень. Много работы, рано было вставать, хозяйство и так далее. Но если мы говорим о внутреннем твоем полноценном счастье, полноценном самооценке и быть сегодня крепким, счастливым и распознать голос своего Господа, встретить Господа, то нужно некоторые вещи называть своими именами. И не прятаться за какими-то ранами или ситуациями там в прошлом. Мы об этом еще скажем. Я ни в коем случае, не дай Боже, чтобы ставил тот момент, чтобы обидеть родителей, обвинить родителей. И вот так было, виноваты родители, поэтому я сегодня так живу. Нет. Я это все делаю, все эти видеосообщения, реколлекции, для того, чтобы тебя исцелить. Чтобы ты простил, отпустил и еще больше даже полюбил, конечно. Благодаря любви Господа, которую ты встретишь, свою маму, своего папу больше полюбил. Даже если он уже, конечно, ушел в вечность, хоть Бога, мы знаем, нету смерти. И сегодня у нас есть такие тупиковые ситуации, где иногда люди хотят накладать религию, молитву, веру, но без встречи Бога, и это не помогает. А нужно немножко зайти с другого ракурса. Я с какого-то момента в своей жизни начал тащить себя, свою жизнь или кого-то, проживать жизнь мамы, проживать жизнь папы, спасать, жалеть, убегать, доказывать папе, доказывать маму. Сегодня так выглядит моя взрослая жизнь. Иисус однажды сказал, что зернышко, которое впало в землю, оно должно обумереть, оно должно умереть, чтобы воскреснуть, чтобы потом дать жизнь вечную. Если ты хочешь встретить Бога действительно, по-настоящему, и чтобы у тебя была не религия, а глубокая твоя вера, отношение с Господом, ты должен умереть. Мы в костеле это слышим. Умереть, нужно умереть духовно, умереть в этой старой адамовой натуре, умереть, чтобы воскреснуть. Но нам чаще всего кажется, умереть это в грехе, это не делать греха. Частично в этом есть правда, частично. Что такое умереть старой адамовой этой натуре? Это очень-очень широкое понимание того мышления. Чтобы так лучше объяснить, мы не знаем там как лучше качественно, вспомним евреев, которые выходили из земли египетской. И часто я употребляю такое выражение: с Египта они вышли, а Египет остался в них внутри.
Рабское мышление, старое мышление осталось внутри. И вот проблема. Бог из тебя, из греха вывел. Он забрал тебе грех. Ты сегодня уже не ругаешься, не обманываешь, не воруешь, там, не бьешь, не куришь. Но внутри дальше ты больной. Кавычка я говорю, конечно, больной вот этой старом мышлении, неправильном мышлении. И как с него выйти? Как оно должно умереть? Старое адамовое мышление, вот это мой какой-то старый Египет, это те установки, те программы, которые, снова же повторюсь, мы получаем чаще в семье. Есть такие три, скажем, позиции в жизни каждого человека. Ребенок, родитель и взрослый. Это могу отнести и к той нашей жизни, вот такой повседневной, бытовой, семейной, в которой мы живем, и то же самое нашей религиозной жизни. Мы все должны переходить поэтапно, по чуть-чуть, как человек каждый учится в школе. Есть первый класс, второй, третий, пятый, 11, потом выпускник, потом студент. То же самое и в религиозной жизни. В отношениях с Богом ты будешь взрослеть. Сначала это вот тебе хватит только, как говорится, потерочек, только бозенько, а потом тебе нужно повзрослеть. Не так, чтобы человек, который в 45, 50, 60 лет, он уже 30-40 лет ходит в храм, он называет себя верующим, а у него до сих пор бозенько-бозенько. До сих пор он в 50-60 лет исповедуется, говоря, я не читал потерки утром, я не молюсь вечером. Как-то это в молитве должен возрасти, повзрослеть. Надеюсь, в 45-50 лет у тебя псалмы должны появиться, у тебя должна быть там молитва прославления Господа, благодарение Богу, разговор с Богом, покаяние, где должна быть молитва, как говорится, на кресте, под крестом и с крестом, а не потерки. Возвращаясь к этим позициям, вот особенно ребенку. Человек в позиции ребенка реализует иногда то, как он вел себя в детстве. Это логично. В детстве я тоже учился, в первую очередь, от родителей, но тоже быть ребенком. Насколько позволял мой мозг, мой разум, моя воля, многие-многие элементы нравственные, моральные, физиологические. Ребенок. Я думаю, позиция ребенка понятна. Но человек вырастает, ему 45-50 лет, а он до сих пор ведет себя, он взрослый как бы, он даже мама или папа, но ведет себя в позиции ребенка. Что это? Постоянно капризничает, не может постоять за себя, крики, махание рукой. Я думаю, к сожалению, многим, прошу прощения, мужики брошу терками в наш огород, мужчин, что иногда вы, жены, жалуетесь, мой муж как ребенок, он неответственный, как мы начинаем разговор, он бросает, никогда не могу, не сяду поговорить, все время психи, все время крики, все время вот это тупание ножками, ручками, кто так себя ведет? Ребенок. И ты, к сожалению, в свои 18, 20, 25 лет, когда выходила замуж, да, взрослый, образованный, с домом, с квартирой, допустим, мужчина, парень, но он в позиции ребенка. Он не перерос в позицию взрослого человека. Быть ребенком – это одно, быть подростком – другое, быть потом парнем – третье, становиться потом мужчиной – четвертое, а потом становиться отцом – пятое. И сегодня вы, когда у вас есть ребенок, родился ребенок, первый, второй, вы требуете жены, чтобы там муж пятое, десятое, он не делает, но он ребенок. И с ним, вашим мужем, нужно его ложить в такую божию клинику, работать. К сожалению, мы этого не знаем, и мы выходим замуж, женимся вот за детей, за маленьких внутренних ребеночков. Если позиция родителя у человека, то он чаще всего полностью копирует, как вел себя папа, как вела себя мама. В таких ситуациях, в хороших или в конфликтных ситуациях. Допустим, возвращаясь к позиции ребенка, например, когда у мужа с женой какие-то конфликтные, бытовые, нужно приводить, решать, принимать какие-то меры. Что касается детей, воспитания, дома, ремонта. И как только у него начинается, он как он действует? Как в детстве действовал? Уходил в комнату, молчал, не разговаривал или садился там в компьютер, в приставку и играл.
Ему так убегание от реальности, так действуют дети. Но это не позиция взрослого. Взрослый, когда человек, скажем, оценивает реальность здесь и сейчас, это позиция взрослого, он принимает решение, он берет ответственность. Вот это позиция взрослого человека. К сожалению, у многих из нас позиция ребенка. Это, скажем, мне трудно сказать так в процентах, но когда вот снова же я на основании своих таких индивидуальных молитв, встреч, разговоров, то очень многих позиция ребенка. Очень многие не осознают эту позицию и не понимают, почему у меня сегодня вот такое поведение, почему у меня лень, почему у меня раздраженность. А это плачет какой-то маленький твой внутренний ребенок. Но это, снова же повторю, разбираться нужно индивидуально. Родители, вы играете особую роль для вашего ребенка, как он будет проживать. Будет сценарий победителя, не победителя или неудачника. И есть такие, скажем, установки, которые, к сожалению, но слово тут, к сожалению, не подходит. Для того, чтобы это разобраться, увидеть, это назвать, в этом нет ничего страшного. Когда я это назову, стану в правде. Снова же, не для того, чтобы винить родителей, наоборот, простить и полюбить родителей. Полюбить их такой силой, когда Иисус говорит, что не может быть учеником тот, который больше любит маму, папу, даже употреблено в Евангелии одно слово «ненавидит». Иисус здесь говорит не о ненависти к родителям, а о правильных позициях. Когда ты действительно открываешь Господа и наполняешься Его любовью, ты настолько будешь любить маму, папу правильно. Когда произойдет вот эта сепарация, отделение от мамы, от папы, а не как ты в 40-60 лет до сих пор ребенок. Такие моменты, конечно, видно, снова повторю, например, когда происходит похорон, когда происходит траур, прощание с мамой, с папой и этой доченьки, которая сама уже бабушка, и есть внуки, но умирает ее многолетняя мама, которая там 90 лет, и все, и жизнь у этой бабушки, у этой дочки заканчивается. Почему? Потому что она ребенок, она потеряла маму. А это надо было сделать сепарацию, отделение, когда тебе было 6 годиков. И, конечно, сепарация, отделение – это особая роль здесь играют родители. Ребенку тяжело сепарироваться, отделиться. Это должны сделать мама, папа. Нет, все, ты взрослый, горжусь, я рядом, я помогу, но уже это твое. Твоя роль, твои руки, твои ноги, твои глаза. Делай, выбирай, ошибайся, вставай, я рядом. Вот, я иду вот справа, слева, мы с папой вместе, но ты. Это учеба, чтобы ваш ребенок стал взрослым. Одна из таких страшных установок, которая может быть в нашей жизни, это «не живи». Это страшно, это, конечно, связано с грехами, желаниями сделать аборт, не хочу ребенка, не вовремя зачатия ребенка, до свадьбы, до венчания. Здесь, конечно, говорить разные страшные можно вещи перечислять. Но я думаю, понятно, не живи. Очень страшно, как правило, это придает, скажем, дают родители, для которых ребенок был неожиданностью, обузой, создал трудности. Это может быть мысль доли секунды, может быть минута, может длиться неделя, когда мы узнали о зачатии, сказали родителям, парню, мужу, его родителям, и начинается иногда эта вот карусель Вась-Вась. А что ребенку думать, когда он слышит от мамы, в первую очередь, или от папы, а потом еще добавляются бабушки, дедушки, ах, ох, зачем? Эта установка образно называется «не живи». Что происходит потом? Потом такие дети во взрослой жизни, подростковой жизни, они склонны к вредным привычкам, изводят себя иногда непосильной работой, будут притягивать разные трагические ситуации, не умеют, скажем так, радоваться, жить. У них не слово «жить», а слово «выживать». Выживай, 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 выживай. Все время джунгли, все время борьба. Она началась вот там. Это нужно назвать, это нужно простить родителям, сказать саму себе не надо. Не надо бежать, не надо брать сразу оружие, копье и доказывать жизнь. Бог тебе дал эту жизнь, Бог рядом.
Он любит тебя, даже если мама и папа задумали, но, дякую Богу, все прошло, тебе не нужно выживать, тебе нужно жить, тебе нужно улыбаться, тебе нужно быть радостным. Ту эмоцию нужно проработать, вот как мы говорили в раньше первых этих видео. Сам чаще всего ты не сможешь, потому что чаще всего эта установка лежит, когда ты был в лоне мамы. И те, которые были иногда на индивидуальной молитве, вы понимаете, о чем я говорю, когда мы опускаемся с вами вот в лоно мамы, ваше тело, ваши слезы, а иногда крик показывает, вот, мы нащупали. А там страшно, иногда боль, ор стоит, когда я снова возвращаюсь к тому, когда я услышал, нужно, чтобы ты не жил. К сожалению, там от мамы или от папы. Не быть собой. Тоже такая тяжелая установка, когда ребенок родился, например, не того пола. И этой девочке, например, нужно быть мальчиком. Нужно папе доказывать. Буду на тракторе, на машине копать, сажать. И папа гордится, вау, мне боевая такая дочуня, она мой, она такая мужик. Но ты убиваешь ее женский мир. И она потом никогда не может одеть юбку, платье. Кто-то скажет, хорошо, в этом нет. Может быть, хорошо. Я не говорю, что этот человек пойдет там в ад плохо жить. Но нету женственности, как он потом... А из женственности происходит материнство. Из мужика не вырастет мама. Это априори невозможно. А мальчик, например, который хотел девочку, он становится женственность. Это тоже не до конца окей, и иногда может попахивать другими, к сожалению, склонностями. В книге «Бытия» тоже подходя под эту установку, не быть собой. В книге «Бытия», 4 глава, 25 стих, есть сюжет, когда Каин убил уже Авеля, и Эва, Адам с Эвой снова зачали, и у них родился сын. И там есть такие слова. Эва говорит после рождения вот этого третьего сына. Бог даровал мне другое дитя вместо Авеля. Как бы обычная фраза, нет ничего тут такого страшного, вместо. Много детей рождаются вместо кого-то. Вместо именно умершего или произошла какая-то там трагедия. Тоже тут можно перечислять и перечислять. Проживаю чужой сценарий, чужую роль. И не быть собой. Не будь ребенком, когда родители дают приказ, убирают, скажем, детство. Это может быть работа, внушает, ты большой, ты самостоятельный, все сам. Нет, пока он еще ребенок. И он еще не перерос в эту стадию, например, подростка, он полностью зависит от вас. И вырастают дети или взрослые, у которых нет детства. Они не помнят детства, они знают работа, тоже выживание, заработок, бежать, самостоятельность. Они сильные люди, они очень сильные люди, в жизни могут добиться очень многих моментов, но у них нет детства. Это дыра. А что из дыры может быть? Все что угодно. Тут можно, скажем, приписать разные созависимости. Могут быть, могут не быть. Но это опасность. Огромная, страшная опасность. Не вырастай. Тоже такая установка, когда страх родителей, чаще всего мамы, которая не хочет, чтобы рос ребенок, чтобы он не отделился, чтобы он ушел. Мама, которая сама не пережила трагедию, может с мужем, может развод, может смерть, еще какие-то моменты. И, понятно, вся ее любовь вылилась на детей. И она ни в коем случае не хочет, чтобы дети покидали дом. Вот этой сепарации, отделения не происходит. И потом, конечно, созависимость детей, нет отделения. И когда эти дети вырастают, закладывают свои семьи, им тяжело. Тяжело вторым им половинкам, потому что теща, свекровь, она не отделила своего ребенка. Не думай, ничего не делай, у тебя, как иногда родители говорят, у тебя руки не оттуда растут, что за ребенок, ничего не умеешь, ничего не получаешь, что у тебя за наука, не умеешь учиться, такие вот утыкания, вытыкания. И понятно, с этого тоже страшная проблема. Не будь первым, не будь лучшим, это тоже, скажем, такие моменты, которые очень тоже бьют по нашему «я». Не будь близким, то есть человек абсолютно
закрыт на отношения, на любовь, на нежность, на заботу. Он такой холодный, может быть, потом отец. Не обнять, не прижать, не поцеловать. Оправдываются, что меня так не делали дома, с нами не щучукались. И вот то, что я вначале сказал, этот человек называет норма. Это не норма. Но это нужно признать, что, конечно, плохо, что тебя не обнимали. И сегодня ты своей девочке, доченьке, сыну не можешь обнять, поцеловать. Это не норма. Это неправильная установка. Минус: гораздо легче свалить свои неудачи на родителей. Снова же повторю, я здесь ни в коем случае мы этого не делаем. И махать флагом, что вот, родители виноваты, ну и здрасте. Вот такая моя жизнь, все. И Бога не встретил, вот не могу молиться. Разные вот эти установки тоже у себя заметил. Нет. Не надо винить родителей, надо простить и полюбить еще с такой силой, такой любовью своих родителей. Ты будешь самый счастливый. Ты увидишь, что у тебя самые прекрасные родители, самые лучшие. И будешь благодарить Бога даже за все эти свои неудачи. Такая в конце маленькие такие помарочки для вас, родители. Знаете, к 5 годам вашего ребенка вы провели со своим ребенком полжизни. 50% его жизни, вот совместной, прошу прощения, совместной, уже прошло 50%. К 5 годам вашего ребенка. Это самый-самый период, когда вы, родители, у ребенка и главные, и в центре. 5 годам, 5-6 лет. К 10 годам это 70% вы уже прожили совместной жизни, совместной истории с вашим ребенком. Вы думаете, что он еще ребенок? Нет. Он уже смотрит на мир по-другому. Вы главный, да, в семье, но вы не центр уже этой семьи. Вы должны это понимать. К 14 годам это уже 85% совместной такой истории, где уже услышите: не мешай, не трогай, не влезай в мою жизнь. Это хорошие иногда, подростковый возраст, мы часто все это говорим. Ребенок хочет быть автономным, у вас уже подросток. И он хочет выделяться, не такую шапку одевать, не такие кроссовки, не такие брюки, как вы хотели, не такую кофту, как вы хотели, не так сидеть, не так ходить. Он отделяется, у него происходит вот это трансформация какой-то внутри. Вы будьте рядом. Самый важный вопрос, что вы вложили вот там в 5 лет. Вот находится все там ответы. Потому что вот этот 5 лет, он такой маленький период. Что такое 5 лет? Не 10, не 20, не 25, 5 лет. Вот этих 5 лет надо просто, прошу прощения, такое слово, впихнуть или так, прямо аж туда вот всю свою любовь, всю свою заботу, всю свою нежность. Не сделать, конечно, такой супер, чтобы там была созависимость, не быть Богом для вашего ребенка, но все внимание, вот этот период, когда вы носите под сердцем. 18 лет он не нуждается уже, не просит утешения, не позовет вас в квартиру, даже может не позвать на день рождения. Вы уже как фон. Может, такое слово некрасивое, как фон родителей. Но если вы в 5 лет были для него фоном мама, папа, то, конечно, в 18 лет он будет неприятный фон. Поэтому что делать с этими установками, дорогие? Самое важное, снова повторю, я зову всегда на индивидуальную молитву. Сами мы не справимся. Понятно, это на все нужно время. Но может вам какая-то установка откликнулась, где-то заболела. Не бойтесь туда войти, это описать. Хотя бы отдать Богу под крестом на своей индивидуальной молитве, на святой коммунии. Прекрасный тот же момент. Иисус, я это называю, я это принимаю. Меня не хотели, меня не любили, не было вот этой нежности. Я это отдаю, Господь. Я это прямо себе проговариваю, у меня это было. Я даю этому место, я это принимаю глубоко, чтобы отдать Тебе. Иисус, войди в этот сюжет, в этот момент, в эту секунду и происцели меня. И чтобы не искать любовь, а дарить любовь. Она у меня есть. Потому что Ты, Господь, живешь во мне, и я хочу дарить эту любовь. Вот что-то такое вы, как будто свою такую спонтанную молитву сделайте. Не бойтесь войти в эту комнату, в эту установку, посмотреть,
покрутить головой, что там, назвать это, принять это. Иисус, тебе отдаю. Богородица, тебе отдаю.